Mirror, mirror, true reflection, who's the picture of perfection? Чтобы стать прекраснее всех на свете, нужно приложить немного усилий. В этом мне поможет мое магическое зеркало. Итак, пусть колдовство свершится. Надеваю шапочку для парика. Беру магическое зелье с пометкой 96% и очищаю лоб. А это секрет моего неотразимого королевского взгляда. С помощью тейпов поднимаю брови и веки. А если даже и это не помогло, как в моем случае, беру клейкую ленту, фиксирую тейп и поднимаю бровь еще выше, к небесам. Теперь очищаю брови. Беру канцелярский клей-карандаш, наношу клей на одну бровь и сразу ее расчесываю, так как клей высыхает очень быстро. Жду высыхания и наношу клей второй раз. Еще раз расчесываю. То же самое проделываю со второй бровью. Дожидаюсь полного высыхания. Замазываю брови плотным слоем консилера. Беру прозрачную пудру и широкую кисть с плоским верхом и хорошо запудриваю. Наношу светлый тональный крем на брови, лоб и область вокруг глаз. Консилером добавляю плотность тона лба и бровей и растушевываю границы. А вот и мой маленький принц. Черный – мой любимый цвет, и поэтому черным мягким карандашом для глаз рисую новое веко. Кистью растушевываю контур. Далее мне понадобится палетка матовых теней. Над новым веком наношу белые тени. Серыми тенями заполняю верхнюю сторону линии и растушевываю к бровям. Плоской кисточкой наношу черные тени по линии складки.
Растушевываю черные тени к серым, делая плавный переход. Далее черным карандашом рисую стрелку от внешнего уголка глаз к окончанию линии нового века. Растушевываю. Плоской кистью заполняю стрелку черными тенями. При помощи короткой плоской кисти консилером прорабатываю линию нового века, делаю край более четким. Наношу белые матовые тени на внутреннюю часть века, довожу до середины. Продолжаю заполнять веко серыми тенями. Кистью потоньше заполняю оставшуюся область века черными тенями, создавая переход от светлого к темному. Плотно набиваю цвет. Чистой кистью растушевываю тени, добиваясь плавного перехода цвета от черного к белому. Недостаточно черный. Добавляю еще немного. Повторяю процедуру со вторым глазом. Перехожу к нижнему веку, наношу черные тени и растушевываю. Наношу белые, сияющие тени плоской скошенной кисточкой на внутреннюю часть глаза. Рисую стрелки с помощью тонкой кисти и черной матовой жидкой подводки. Прорисовываю четкую линию века. Немного удлиняю внутренний уголок глаза. Этой же подводкой прорисовываю верхнюю линию. Соединяю линию со стрелкой. Наношу серебряные блестки на подвижное веко. Белыми блестками заполняю все белое пространство. Рисую новые брови. Беру плоскую скошенную кисть для бровей и рисую контур серыми тенями. Этой же кистью от центра к уголку заполняю бровь серыми тенями. Черным стойким карандашом заполняю уголок брови. Растушевываю переход серыми тенями. Начало брови заполняю белыми матовыми тенями и хорошо растушевываю. Плоской кистью заполняю пространство под бровью белыми
матовыми тенями растушевываю. Добавляю белые сияющие тени. Вернемся к глазам. Клею накладные ресницы, прокрашиваю верхние ресницы тушью. Черным мягким карандашом прорисовываю слизистую нижнего века. Прокрашиваю тушью нижние ресницы. Кожа у королевы должна быть аристократично бледной, поэтому наношу светлый тональный крем на все мое прекрасное лицо. Наношу жидкий консилер на выступающие участки лица, скулы, нос, подбородок, контур лица и лоб. Спонжем растушевываю. Темным консилером прорисовываю скулы, лоб и контур лица. Растушевываю. Большой пушистой кисточкой закрепляю макияж прозрачной пудрой. На темные участки дополнительно наношу бронзер. Беру палетку коричневых теней. Плоской скошенной кистью контурирую нос, делая его тоньше и длиннее. Создаю властный и строгий королевский нос. Все хорошо растушевываю. Хайлайтером выделяю спинку и кончик носа. Веерообразной кисточкой наношу хайлайтер на скулы и подбородок. Черным карандашом рисую новый контур губ, сильно выступая за естественный контур. Губы должны быть в 2 раза больше. Мягким черным карандашом заполняю губы. Тонкой кисточкой растушевываю и в завершении наношу прозрачный блеск для губ.
Вы можете повторить мое перевоплощение, но помните, что магия имеет свою цену